Честный архимандрит в Арсенофии, Блаженнейший митрополит Киевский и все Украины Владимир и Священный Синод Украинской Православной Церкви благословляет твою святыню быть епископом Богоспасаемого Града Новоазовска. Благословение Блаженнейшего митрополита Киевского и вся Украины Владимира и Священного Синода Украинской Православной Церкви быть мне епископом Богоспасаемого Града

помилуй, Господи, помилуй. Ваше Блаженство, Блаженнейший Владыка и Отец, Богомудрый, Архипастырь, Святитель Христов, Изволением Духа Святого и избранием Вашего Блаженства и Священного Синода Украинской Православной Церкви стою я пред Вами, призванный к Высокому Епископскому Служению. Епископ – это светильник, который ставят на свечнице Дабы он светил всем, чтобы, видя его добрые дела, прославляли отца наших и жена людей всех. Варсанопием, избранному и нареченному, по епископам, по господзаймовградам, голосовском,